Всем привет на канале Домкрат. Сейчас покажу, чем я отапливаю гараж и что выдает этот камин, какую температуру. Вот стоит здесь такой теплообменник у меня он есть на видео. Вот так вот поверху идет дымоход, труба, где выходит дым. Кто-то спросит, зачем я положил туда стекловату. Для того, чтобы не воспламенился у меня или, как сказать, ничего не случилось с этим утеплителем наверху. Температура там наверху небольшая. Сейчас покажу. Вот 36 градусов. Всем видно, 38. И в конце трубы у меня дымохода 32 градуса. Практически она не греет, да? Но тепло все равно она дает. Здесь смотрим на выходе. Около колена. Ну вот, в колене 60 градусов в колене. А в теплообменнике у меня почти что 200 градусов. До теплообменника ну, 154, скажем. И вот смотрим температуру в камине. Вот, 330 градусов. Из камина, вот здесь вот верхняя полка, 281 градус. Вот такое тепло он дает. Я забросил сюда всего лишь несколько чурок. Там лежит 4 чурки. Вон видно, что золы внизу еще нету. Только эти чурки разгорелись. И все. Какие чурочки, сейчас покажу. Вот такие вот маленькие. У меня напиленные они. По 25-30 сантиметров. Ну, вот сейчас эти чурки разгорятся. Потом что? И потом положу сюда вот эти вот свои брикеты, которые я делаю. У меня они тоже есть на канале. Кому интересно, можете посмотреть. И вот таким образом он будет держать у меня температуру. Этот градус, который сейчас есть, так скажем, да. Ну и в гараже очень тепло. Жара. Вот смотрим за камином. Стоит специальный градусник у меня. На нем 40 градусов. 41 градус. Кому будет, может, отсюда видно. Сейчас попробую приблизить его. Вот 40 градусов. Около стены. Вот так вот и натапливает весь гараж у меня. Ну, буквально полчаса, и здесь у меня, так скажем, Ташкент. Жара. Может, кому-то будет интересна моя информация. Может, кто-то также захочет сделать для бесплатного отопления, так скажем, гаража. Брикеты можно сделать самому. Пресс для брикетов у меня тоже есть на канале. Вот этих чурок можно также напилить где-нибудь или натаскать для разжога. И потом закидывать вот сюда, вот, как я говорил, уже вот эти вот топливные брикеты. И отапливать гараж. Или там, скажем, по какое-то помещение, квартиру, дом. Все что угодно. Камин можно установить везде. Но я его не устанавливаю дома, потому что у меня стоит центральное отопление. А центральное отопление находится у меня в подвале. Но оно находится... Пеллетное отопление, так скажем, да? В котел поступает сам пеллет и отапливает дом. Жена сказала, камин мне в доме не нужен, чтобы не было сажи. Плюс дети,
окошке, он будет нагреваться сильно. И нет у него никакого желания. Ну вот, всем, кому понравилось видео, у кого есть какие-то вопросы, пишите на канал, подписывайтесь, ставьте лайки и увидите еще много-много интересного. И всем пока-пока.